Всем привет! Сегодня готовим нежнейший польский ореховый торт. В нем очень много орехов и идеальная пропитка. Он просто тает во рту. Берем 5 крупных яиц и отделяем желток от белка. Берем 5 белков, переливаем в глубокую чашу и взбиваем миксером до пышной пены. Берем 140 грамм сахара, постепенно добавляем и каждый раз хорошо взбиваем. После того, как высыпали весь сахар, взбиваем до устойчивых пик и до полного растворения сахара. Берем 5 желтков и добавляем по одному, каждый раз хорошо перемешивая. Вот такая у вас должна получиться пышная масса. Берем 30 мл растительного масла, выливаем и на маленькой скорости миксера перемешиваем. Берем 150 грамм муки, добавляем 1,5 чайной ложки разрыхлителя, перемешиваем. И в несколько этапов просеиваем через сито. Каждый раз аккуратно перемешиваем лопаткой движением сверху вниз, и чтобы у нас хорошо перемешалась мука и не было комочков. Вот такое должно получиться у вас тесто. Отставляем в сторонку. Берем 120 грамм обжаренных грецких орехов, измельчаем в мелкую крошку и добавляем в тесто. Аккуратно перемешиваем лопаткой. Тесто готово. Берем форму диаметром 22 сантиметра, дно застилаем пергаментной бумагой и выливаем подготовленное тесто. С помощью лопатки аккуратно распределяем по всей форме. Также можно в центре сделать небольшое углубление, чтобы не поднималась большая шапочка. Отправляем в разогретую духовку до 180 градусов и выпекаем 30-35 минут до готовности. Готовность смотрите по своей духовке. Достаем бисквит из духовки и даем постоять в форме 5-10 минут, после чего достаем из формы, перекладываем на решетку и даем полностью остыть. Приготовим крем. Берем одну банку вареной сгущенки и откладываем 1 чайную ложку отдельно на пропитку. Добавляем 400 грамм маскарпоне и все хорошо соединить миксером до однородной гладкой массы.
Крем готов, вот такой он получается. Теперь займемся пропиткой. Вливаем 150 мл молока. Я сначала наливаю немножко для того, чтобы растворилась вареная сгущенка, а потом выливаем оставшееся молоко. Для удобства вы можете перемешать погружным блендером или же использовать теплое молоко, чтобы вареная сгущенка легко растворилась. У готового бисквита срезаем верхушку. И оставшуюся часть делим на 3 равные части. Перекладываем первую часть на блюдо и хорошо пропитываем нашей пропиткой. Делите нашу пропитку так, чтобы вам хватило на 3 раза. Устанавливаем разъемное кольцо и сверху выкладываем пару ложек крема. Равномерно распределяем. Это можно сделать с помощью лопатки или же ложки, как вам будет удобно. Так мы проделываем со всеми частями. Также оставляем пару ложек крема для того, чтобы промазать можно было бока. Верх хорошо промазываем кремом, по возможности выравниваем и отправляем на 2-3 часа в холодильник пропитаться. Берем 100 грамм грецких жареных орехов, пересыпаем в чашу блендера, берем верхушку от бисквита и все вместе измельчаем в мелкую крошку. Вот такая крошка у нас должна получиться. Достаем торт из холодильника, вынимаем из разъемного кольца и оставшимся кремом промазываем бока. И начинаем подготовленной крошкой украшать торт. Сначала я украшаю верх торта, а потом бока. Торт готов. Теперь его можно нарезать и подавать к чаю. Торт получился очень нежный и хорошо пропитанный. Обязательно пробуйте, готовьте и напишите в комментариях, как вам торт. А вам я желаю приятного аппетита и готовьте с удовольствием.